Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Тема сегодняшнего расклада: что готовит Вселенная? Время перемен. Где-то вот такая тема. Для тех, кто со мной не знаком, меня зовут Лена. Своих постоянных подписчиков, как всегда, хочу благодарить за любую фору, поддержание моего канала. Большое-большое вам спасибо. Здесь не нужно никого загадывать. Нужно сконцентрироваться именно на себе. И расклад общий. Надеюсь, вы это помните и понимаете. Я напоминаю об этом в каждом из своих видео. Личные расклады я не делаю. Почему я это делаю? Потому что, вот напоминаю, пишут комментарии люди с какими-то претензиями ко мне. Именно претензиями. То есть, или я даю пустую надежду, или наоборот, понимаете, я разочаровываю людей. Не загадывайте, а заказывайте личные расклады. Тогда у вас не будет претензий к каналу или ко мне лично, который вы смотрите, вот просто смотрите бесплатно. Ну хорошо. Давайте посмотрим, какие же перемены и в какой энергетике вы выходите. Для начала, в какой энергетике вы выходите. Личные расклады я не делаю. Я, наверное, забыла об этом сказать. В какой энергетике вы выходите. А вы не глупый человек. Понимаете, то, что вот сейчас я кого-то отчитала, скажем так, вот за комментарий отчитала. Вы не глупый человек. Понимаете, действительно. То есть у вас здесь выходит маг. Королева пентаклевая и четверка кубковая. Вот в какой энергетике вы сейчас выходите? Большая вероятность, что вы тот человек, как раз таки, или у вас, знаете, неординарное такое мышление, причем оно направлено на тот момент, что вот вам нужна стабильность жизни. То есть это не какой-то там Вася Пупочкин, который, понимаете, живет одним днем, или вот, допустим, пошел отработал, там, заработал себе на какие-то копейки и рад тому. Это не похоже на это. Вы как раз-таки тот человек, который может быть в поиске всегда чего-то лучшего. Лучшего имеется в виду не то, чтобы, допустим, я не знаю, там, яхты, там, олигархи, там, или еще что-то, хотя такой вариант тоже не исключен. То есть вы прекрасно понимаете, что вы действительно заслуживаете в жизни, глядя на людей, которых вас окружают, допустим, если, я не знаю, какие-то есть там мужчины в ваших окружении или женщины, которые вот просто прожигают жизнь. Вы понимаете, что вы заслуживаете больше, потому что вы умны, и у вас есть способности. У вас есть способности, вы знаете, специальность может быть хорошая, или вы добивались чего-то, у вас может быть образование хорошее, или даже если вот, сейчас по воле обстоятельств какой-то вы занимаетесь чем-то таким, что, допустим, даже не по вашей специальности, вы там можете быть, знаете, вот как мастер своего дела. Именно как мастер своего дела. Мало того, вы тот человек, который у вас хорошая интуиция, у вас должна быть хорошая интуиция. Другой момент, то, что, может быть, вы, я не знаю, как-то не пользуетесь этой интуицией. Это тоже такое может. Да, что значит пользуешься, не пользуешься? Я вам расскажу такой маленький, такой, скажем, секрет. Вот интуиция, как она работает, это буквально, знаете, вот если вот о чем-то подумали, она вы буквально вот несколько секунд. Если уже появляется вторая мысль, это уже не интуиция, это уже разом включается, ваш опыт включается. Вот именно вот так вот, понимаете, по щелчку раз и все. Опять же, здесь королева у вас пентаклевая тоже выходит, но здесь еще выходит четверка кубков. Вы, может быть, даже были женаты, понимаете, может быть, даже были женаты. Но для кого-то проиграется, может быть, вы сейчас в отношениях с какой-то женщиной, которая может быть замужем, но у вас четверка кубков. Скорее всего, у вас сейчас, знаете, как воспоминание об ушедшей любви к этой женщине.
или к этой женщине, или от этой женщины к вам, действительно. То есть воспоминания, может быть, тоска, может быть, печаль. Опять же, вы пытаетесь понять, как же это случилось, потому что вы себе как раз цену знаете. И это не говорит о том, что вы себя переоцениваете. Вы действительно себе цену знаете. Повторюсь, это не Вася Пупочкин, который просто-напросто прожигает свою жизнь. Вы другой. Еще давайте посмотрим. Еще давайте посмотрим. 9 пентаклей. Вы хотите что-то действовать. Вы хотите что-то действовать. Вы хотите... у вас рыцарь жезлова здесь. Может быть, вы хотите куда-то поехать. Может быть, даже вы к этой женщине вот каким-то образом поехать. Или же что-то может связано вот с материальным. Тоже может быть что-то связанное с материальным. У вас 6 мечей выходит, это какая-то дорога падает у вас. Какая-то дорога падает еще. 9 кубковая. Знаете, я вам хочу сказать так, что вот хотите-то вы хотите. Но вот 9 кубков это говорит о том, что вот действовать, может быть, хотите, но не делаете ничего, потому что 9 кубковая это хорошая карта. То есть вы как бы хотите довольствоваться какими-то радостями жизни, но во всяком случае, что касается женщины, вы ничего не делаете. Во всяком случае, прошлой женщины. Хотя знаете, что эта женщина... Но знаете, похоже на то, что вам эта женщина действительно по судьбе. Что значит по судьбе? Кармическая женщина. Кармическая женщина, знаете, это не всегда можно, скажем так, вот хлопать в ладоши и радоваться, что замечательно, все прекрасно, это кармическая женщина. Вот я ее встретила. К сожалению, не всегда это бывает. Чаще наоборот. Люди встречаются, расходятся, потом опять, может быть, встречаются, они проходят какие-то уроки. И, кстати, вот такой момент. Вот такой момент. Если вы вот за собой себе сейчас чувствуете какую-то вину по отношению к ней, что, допустим, вы были как-то эгоистичны, или как-то вы были, опять же говорю, эгоистичны. Если вы чувствуете за собой эту вину, вы скажете, ничего я не чувствую, никакой я ни в чем не виноват. Сколько раз уже говорила, понимаете, не бывает так. Вот двое, это 50 на 50, как обычно. Кто-то в чем-то виноват, кто-то позволяет себя обманывать, кто-то, знаете, рад то, что его обманывают. Я даже не знаю, как это объяснить, То есть очень много, знаете, вот какое-то изменение в отношениях вот ведет что-то. Даже изначально, когда вы только встретились, допустим, вот, скажем, с женщиной, когда вы ее видите, ее восхищенный взгляд, который она на вас смотрит, который трепещет в ваших руках, в ваших объятиях, все это хорошо, все это замечательно. Но потом, когда наступает когда вот эта трещина, она же не сразу же, как вот там, я не знаю, гром среди ясного неба. К этому что-то вело. Если вы не хотели это замечать, потому что вы действительно были в себе очень уверены, потому что у нас вышла карта маг, потому что у вас тоже есть такое качество, вы можете быть в себе слишком уверены. Быть уверенным в себе, уважать себя – это очень хорошо, но когда это слишком, это всегда нехорошо. Так вот, к чему я говорю это? То, что вот если вы, опять же, считаете себя, что в чем-то вы виноваты, это очень неплохо. В каком смысле? Встретив новую женщину, или же, если вы вернетесь в отношения с этой женщиной,
вы уже не будете те же самые ошибки делать, потому что вы уже осознали, что что-то вы не сделали правильно вот в прошлых отношениях. И почему я вот говорилка наступила? Ну, слушайте, ну прокручивайте расклад, не слушайте меня в конце концов. Или вообще закрывайте расклад. I don't care. К чему это я сейчас говорю? Потеряла мысль. Кармические отношения. Вот сейчас я вспомнила. Кармические отношения. Если вы действительно осознали именно свое положение в этих отношениях, тогда в новых отношениях у вас будет все по-другому. То есть вам Вселенная посылает другого человека и ситуации. То есть вы прошли урок, понимаете, вам уже поставили оценку. Это как в школе. Не выучил там 2, 1, там 3, что-то такое, пошел опять, там перезагрузись, там, не знаю, опять там что-то переучи, что-то вот такое. Если 5, пошел дальше. Правильно? Так вот, точно так же здесь работает. Заговорила я вас. Ну, вот хорошо, вот так вот получилось у меня. Вот как получилось, так получилось. Повторяюсь еще раз. Не нравятся мои расклады, что-то не нравится. Флаг в руки, идите на те каналы, там, где нравится. Там, где вам все расскажут, как вы хотите. А давайте посмотрим все-таки ветер перемен. Что поменяется? Что поменяется? Смотрите, опять же, вот вы выходите. Но здесь выходит 7 мечей. Опять же, выходите вы. Здесь карта мага, здесь король пентаклевый. Знаете, то, что я могу сказать по 7 мечей? Не пытайтесь outsmart, то есть не пытайтесь кого-то думать, то, что кто-то глупее вас. Понимаете, вот под 7 мечей не пытайтесь. Для того, чтобы достигнуть какого-то результата. Потому что если вы вот действительно впадете вот в это, то что вы будете, ну, я не знаю, хитрить, юлить, что-то не договаривать, что-то там, нечестность какая-то, вплоть до того, что как-то, ну, я не могу сказать, что подсматривать, но что-то вы будете понимать, что вы, понимаете, вот как будто будет идти против вашего внутреннего «я», против вашей честности. То есть вы будете сами понимать, что вот что-то я не то делаю. Вот мне это неприятно, но я это делаю, потому что мне нужно, вот, допустим, то-то, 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 то-то. Лучше не делайте это, понимаете? Не делайте, у вас это может получиться. Но люди, которые вас окружают, они тоже не глупые. И вам это просто-напросто не идет, вам это не к лицу. Без вот этого 7 мечей, без какого-то какой-то нечестности у вас может все получиться. Но здесь еще вот такой момент. Вы очень недоверчивый человек. Понимаете, вот такой вот. И опять же, в силу того, что вот здесь маг. Я перед этим говорила, вы очень неглупый человек, очень неглупый, очень аналитичный человек. И, судя по всему, с большим опытом жизненным. Именно с большим. И причем так могло быть. Деньги, материальность, она присутствует. Понимаете, действительно она присутствует, эта материальность. Другой момент, то что, опять же, может быть, вам хочется больше. Я не знаю, сколько там вам хочется, это не важно. Сейчас это не речь об этом. Но недоверчивость у вас тоже есть. Может быть, это неплохо. То есть, знаете, как говорят, доверяй, но проверяй. Но если вы что-то будете делать, опять же, прежде всего, знаете, как-то согласуйтесь со своей судьбой, со своим собственным «я». Да, у вас сомнения. Очень хорошо.
Очень хорошо. Начало какое-то будет, в котором вы очень сомневаетесь. Вы очень сомневаетесь. Для кого-то получится, ну, я не знаю, для кого-то получится, или, может быть, это вплоть до того, что, может быть, какая-то работа новая, в которой вы сомневаетесь. Может быть, что-то с материальным связано. Очень большая вероятность. Но здесь маг и дьявол. То есть, простите, маг и карта Луны. Вы знаете, опять же повторюсь, вы сами очень интуитивны. И по большому-то счету, вот, понимаете, вот тот человек, которому много говорить не надо. Вы как бы заранее все знаете. Или, во всяком случае, то, что если вам что-то говорят, вы можете действительно разделить, где правда, где неправда. Но опять же, маг, Луна. И здесь у нас девятка пентаклей. У вас жажда заработать именно огромные деньги, именно хорошие деньги. Но у вас будет начало, у вас будет какое-то начало, то что здесь у вас выходит фул дурак, то есть это будет. Притом при всем. У вас может быть какое-то соперничество. Или в материальном плане, ну я не знаю, кто-то там на вашем пути стоит. Или, скажем, в ваших личных отношениях. Вот именно так, в ваших личных отношениях. Если у вас есть какие-то, ну, скажем, лишку можете давать себе, выпивать, лучше этого не делать. Потому что можете пропустить действительно главное. Луна и карта дурак. Вот вы понимаете, это, ну, особенно в таком состоянии, понимаете, если там, я не знаю, выпил лишнего, лучше никуда не ходить. Не, знаете, бывает, для храбрости выпьет, а потом остановиться не может. Никуда не ходить, никакие ни денежные моменты не решать, никакие не встречи. Еще. Начало будет. Перемена будет. Еще. Ну и замечательно. И встреча, или нет, такое ощущение нет, это не хотела сказать, или встреча новая, или продолжение. Скорее всего, продолжение с какой-то жезловой королевы, которая у вас не законченные, не какие-то неудовлетворенные отношения. Тоже интересно. Тоже интересно. У вас с этой женщиной, может быть, даже были близкие, скажем так, отношения. Ну, близкие отношения вплоть до того, что, я не знаю, может быть, были женаты, может быть, ну, просто жили как-то официальной, ну, вернее, неофициальной какой-то жизни. Что-то такое может быть. Да. Но вообще, на самом деле, не так уж легко выходит. Интересно. У вас как будто, знаете, будет какой-то, вот если с этой женщиной, жезловой королевой, вот будет какой-то поиск, ведущий к какому-то пониманию именно с ней, потому что у вас не незавершенные отношения. Именно так. Ну, я не знаю, если это, допустим, ваша бывшая, то возможность есть такая. Или все-таки женщина какая-то другая будет. То есть это как минимум два варианта. Но будете пытаться действительно, ну, как-то понять друг друга. Вот такое вот. Что-то у меня очень длинный расклад получается. Давайте посмотрим на других картах.
на Oracle Cards. Очень многие мужчины любят быстрые расклады. Ну, давайте сделаем быстрый расклад. Но тут он уже, наверное, быстро никак не идет. Давайте еще посмотрим. Intuition. Вот помните, как я перед этим говорила, интуиция очень хорошо выходит у нас. Это вот лишний раз вот эти карты на Oracle говорят. Ваша интуиция вам подскажет действительно, что делать, что не делать. Не загоняйте вашу интуицию глубоко в себя. Почему? Потому что вот сейчас вот у вас как раз жизненный такой период, который вы стоите на каком-то скользком камушке. Еще чуть-чуть и можно сорваться. Помните, как я вам говорила, прокрутите назад ролик, если вы еще его не закрыли. Если будете действительно прислушиваться к своей интуиции, если не будете, опять же, лгать сам себе, у вас будут очень замечательные, прекрасные перемены. То есть исполнение желания. Понимаете, вот действительно исполнение вашего желания. Причем посмотрите, вот на этой карте здесь, как вот на листочек стоит вот этот ларец, правильно? Вот он открытый, как будто вот ангел или кто, вот эта вселенная наполняет вот этот ларчик. Наполняет вот этот ларчик действительно теми желаниями, которого человек хочет. Я не знаю, какие у вас желания, пишите комментарии, или, может быть, сами для себя оставите. Но повторюсь, опять же, ваша интуиция вам подскажет, как пройти вот этот тяжелый период, когда вот сейчас действительно ветер перемен, туда или сюда. Вот такой получился расклад, мои хорошие, на сегодня. Если это резонирует с вашей ситуацией, если это срезонирует с вашей ситуацией, пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, проходите по ссылочкам. На сегодня все. До свидания.